Привет, друзья! Сегодня Германия живет в ожидании перемен, которые обещал канцлер Фридрих Мерц. Все вроде бы стабильно, но вы знаете, если присмотреться, то цифры и решения, о которых говорят в Берлине, заставляют задуматься. Зарплаты остаются одними из самых высоких в мире, но не все чувствуют это на себе. В одних регионах доходы растут, а в других люди едва сводят концы с концами. Тем временем в Бранденбурге власти готовят новую систему размещения беженцев с уточнением процедур, кто получает право остаться, а кто проходит этап возвращения на родину. Это вызывает активное обсуждение и разные точки зрения по всей стране. Бизнес в провинциях жалуется, что не выдерживает расходов, а правительство пытается найти баланс между поддержкой и реальными возможностями бюджета. Даже по газовым платежам принято неожиданное решение, и не все партии довольны. А в Берлине канцлер Фридрих Мерц собирает совещание с промышленниками, обсуждает будущее сталелитейных заводов и рабочих мест. Автопроизводители тоже бьют тревогу, говорят о перебоях с поставками микрочипов. Обо всем этом я расскажу сейчас буквально за пару минут. Итак, в Германии средняя заработная плата высока. Но как она выглядит в международной системе? По новому отчету зарплаты в стране по-прежнему находятся среди лидеров. В расчете по эквиваленту в долларах Соединенных Штатов Америки средний заработок в Германии составляет около 101 тысячи долларов в год. Это 4-е место в мировом рейтинге. Выше оказались только, внимание, Соединенные Штаты Америки, Канада и Австралия. Однако стоит понимать, эта сумма отражает только медианную величину по отдельным группам и не обязательно показывает доход каждого работника. Например, в Германии средняя зарплата для полных занятостей составляет около 4600 евро в месяц. Это данные Федерального статистического ведомства. Эксперты отмечают, несмотря на высокие цифры по сравнению с миром, растет разрыв между зарплатами в разных регионах и отраслях. В крупных городах, например, и среди специалистов доходы значительно выше, чем в сельской местности или на периферии. Германия остается страной с высокими зарплатами, но позиции разные. И здесь важно ориентироваться не только на средние цифры, но и на реальную ситуацию в конкретной профессии и регионе. Следующая новость, одна из самых важных для Германии. В федеральной земле Бранденбург готовится серьезная реорганизация системы размещения и распределения беженцев. По новому законопроекту, разработанному под руководством министра внутренних дел Бранденбурга Рена Вильке, будет введена четкая структура. Люди с реальной перспективой остаться попадут в муниципалитеты. Все остальные направятся в переходные или выездные центры. Первый пункт плана – это крупный прием в центре Вейзенхютенштадта. Здесь беженцы будут находиться в течение первых недель процедуры, после чего либо распределяются по городам региона, либо переводить в другую категорию размещения. Для тех, у кого пока нет разрешения на пребывание, предусмотрены так называемые переходные учреждения. Здесь будут организованы обучающие программы, поддержка в трудоустройстве и курсы немецкого языка. Одно из таких учреждений рассчитано на около 400 человек, планируется в Франкфурте. Еще одна часть реформ – это создание центра выезда для лиц, которым отказано в праве пребывания. Первая такая площадка 150-250 местами запланирована в Цоссен-Юндесдорфе. Оттуда люди будут направлены на добровольный выезд из страны. Министр Вильке заявил, что новая система создает шанс для тех, кто хочет работать и интегрироваться, и четкие последствия для тех, кто права на пребывание не имеет. Он подчеркнул, что цель реформы – перераспределить нагрузку на города и укрепить общественное согласие. С принятием закона и запуском окружных центров ожидается снижение давления на муниципалитеты Бранденбурга и более прозрачная интеграция прибывших в региональные структуры. Следующая новость связана с обсуждением экономического курса. В Германии малый бизнес на сельских территориях оказался под серьезным давлением. Растущие расходы на зарплаты и падающие доходы могут привести к массовым закрытиям. Согласно данным индекса малых и средних предприятий, с 2022 года зарплаты в сельской местности выросли, внимание, примерно на 15%, в то время как обороты компании, наоборот, снизились в среднем на 10%. Этот вот разрыв, который особенно сильно ощущают семейные предприятия, они составляют основу экономики региона и не имеют ресурсов для адаптации.
Предприниматели отмечают, что каждый дополнительный евро на заработную плату снижает рентабельность, а условия на рынке остаются сложными. Уже сегодня говорят о том, что без поддержки со стороны государства часть фирм просто не выдержит. Опасения за будущее бизнеса усиливаются, особенно среди производственных мастерских и сервисных предприятий в малых населенных пунктах. Для регионов это серьезный вызов. Закрытие местной компании может привести к сокращению рабочих мест, снижению предложения услуг и ухудшению качества жизни. Эксперты призывают к реформам. Нужно снижение бюрократии, упрощение налогового режима и целевая помощь для пострадавших предприятий. Если меры не будут приняты вовремя, Германия может столкнуться с ослаблением экономической активности на периферии и сокращением рабочих мест. Но на этом сюрпризы дня не заканчиваются. В Германии принято новое решение по газовым платежам. Парламент освободил бытовых и промышленных потребителей, внимание, от так называемой надбавки за газовое хранение. С 2026 года государство берет на себя ежегодные расходы, это порядка 3,4 миллиарда евро, которые до сих пор ложились на плечи потребителей. Ранее надбавки составляли, напомню, примерно 0,289 евроцентов за киловатт-час, что эквивалента добавки примерно в размере 30-60 евро в год для семьи из 4 человек. Теперь данная нагрузка отменяется. Решение поддержали партнеры по правящей коалиции, партия ХДС, ХСС и Социал-демократическая партия Германии СДПГ. Внимание, тогда как партия «Зеленая» и «Альтернатива для Германии» выступили против. По словам федерального министра финансов Ларса Клинболя, цель политики – снизить нагрузку на домашних потребителей и помочь бизнесу уменьшить свои расходы. Для потребителей решение означает две вещи: меньше начислений по счетам за газ и более прозрачные условия оплаты. Для экономики это шаг к снижению затрат на энергию и повышению конкурентоспособности отраслей, чувствительных к ценам на газ. И это только начало. В Германии прошло срочное совещание, посвященное будущему сталелитейной отрасли. Встреча прошла в канцелярском ведомстве под руководством федерального канцлера Фридриха Мерца. В ней участвовали министры, главы регионов и руководители крупнейших металлургических компаний страны. Представители отрасли отмечают, что при отсутствии оперативных мер Германия может столкнуться с сокращением рабочих мест и снижением промышленного потенциала. Руководители компаний заявили, что возможное сокращение производства может вызвать отток инвестиций и ослабление ключевых отраслей немецкой промышленности. Канцлер Фридрих Мерц заявил, что государство готово вмешаться и поддержать немецких производителей стали. По его словам, речь идет не только о металле, речь идет о будущем индустрии Германии. Среди главных проблем это высокие цены на электроэнергию, дешевый импорт стали из третьих стран и необходимость инвестиций в экологические технологии. Бизнес настаивает, без конкурентных условий Германия рискует потерять стратегическую отрасль. Итог встречи пока не объявлен, но ясно одно: стабильность промышленной основы страны напрямую зависит от решений, которые будут приняты в ближайшие месяцы. А дальше еще интереснее. В Германии автомобильная промышленность вновь столкнулась с серьезной угрозой из-за нехватки микрочипов, ключевых компонентов для современных машин. Причина – это задержка в поставках со стороны голландской компании Nexperia, которая принадлежит китайской материнской корпорации. После прекращения экспортных поставок из Китая автозаводы Германии оказались в сложном положении. Производители отмечают, без восстановления цепочек поставок могут возникнуть задержки с выпуском моделей на сборочных линиях. Федерация немецкой автомобильной промышленности уже зарегистрировала тревогу и требует оперативного вмешательства правительственных структур. Правительство Германии Фридриха Мерца и ряд европейских властей ведут переговоры с компанией Nexperia и соответствующими странами, чтобы обеспечить непрерывность поставок чипов и сохранить конкурентоспособность европейских автопроизводителей. Эта ситуация не просто какой-то перебой в цепочке поставок, она показывает, что даже крупные компании могут быть чувствительны к внешним изменениям. Для Германии этот сигнал тревоги. Автомобильный сектор, который является основой индустрии страны, находится под давлением, и отсрочка решения может дорого обойтись. Если информация оказалась полезной, ставьте лайк, подписывайтесь на канал и делитесь видео. Спасибо за просмотр.